Ну а мы сегодня продолжаем с вами, э, идем дальше, читаем дальше с вами послание к филиппийцам. Мы будем читать эту книгу, отрывок, который мы сегодня прочитаем, э, он небольшой, он состоит всего из двух стихов. Это послание к филиппийцам, вторая глава, 12 и 13 стих. Так что если есть у вас с собой своя Библия в электронном или в бумажном варианте, вы можете ее открыть, мы будем читать отрывок. Этот отрывок, он также, как и предыдущий, показывает нам волю Божью. Он показывает нам направление. Этот отрывок очень важен для нас, как для последователей Иисуса Христа. Поэтому давайте вместе откроем и прочтем этот отрывок вместе. Я буду читать в, русском, в новом русском переводе, ну а вы читайте, в каком вам удобно. Послание к филиппийцам, вторая глава, с 12 по 13 стих. Павел пишет, мои любимые, вы всегда были послушны. Не только когда я был с вами, но и гораздо более того сейчас, в мое отсутствие. Со страхом и трепетом явите на деле плоды вашего спасения, потому что это сам Бог совершает в вас работу, побуждая в вас и желание, и действия согласно своей воле. Тема, которая у нас сегодня будет, называется ⁇ Мы растем во Христе ⁇ Или как мы растем во Христе? Или как расти во Христе? Можно любое из трех названий применить для себя. Мы все с вами, люди, нуждаемся в глубокой трансформации нашего характера. Трансформация, которая выходит за рамки просто поверхностных привычек наших. Это преображение, к которому мы призваны. И оно не может быть достигнуто только силой воли. Хотя усилия с нашей стороны для этого необходимы. Но ключевую роль в этой работе, в трансформации, это работа Бога. Ее играет работа Бога. В нашем тексте говорится так, явите на деле плоды вашего спасения. Потому что сам Бог, совершает в вас работу, побуждая в вас и желания, и действия согласно своей воле. Этот отрывок подчеркивает два аспекта нашего изменения. Но мы с вами разберем три пункта, которые сегодня у нас будут. Во-первых, Бог активно действует в нашей жизни. Во-вторых, мы призваны сотрудничать с Ним, стремясь к переменам. И третья – наша надежда в Нем или на Него. Итак, первый пункт – Бог действует в нас. Второй – как мы участвуем в спасении. И третья – надежда в Боге. Работает Бог и работаем мы. Это два неотъемлемых компонента, ведущих к глубокой и радикальной трансформации. И сегодня мы как раз это с вами рассмотрим. Во-первых… Для нас, для значительных, вернее, перемен в нашей жизни необходимо действие Бога. Павел утверждает, что Бог, что сам Бог совершает в вас работу, побуждая в вас и желание, и действия согласно своей воле. Это ясное утверждение Писания. Бог не, Бог не отстранен говорит нам Писание, он активно участвует в каждой детали нашей жизни. Даже если мы этого не осознаем, или даже если мы не верим в него. Но Бог все равно активно участвует в нашей жизни. Часто мы не замечаем действия Бога, но это не отменяет его работы. Он постоянно трудится в наших жизнях. Даже тогда, когда я сейчас говорю, а вы сидите, Бог делает свою работу он производит свою функцию, производит свою работу. Даже тогда, когда утром 24 февраля 22 года мы узнали, что началась война, Бог все равно участвовал в нашей жизни. Он не оставил нас в те трудные времена, и Он присутствует в нашей жизни, укрепляя и направляя нас. Многие украинцы, многие из нас с вами – могут сами засвидетельствовать о чудесной помощи Бога во время эвакуации, когда нам пришлось оставить свои дома и выезжать из своих квартир, из своих домов, из своей земли. Мы увидели, как Бог находил убежище и проявлял, и мы получали необходимую помощь. Чудесным образом. Мы видели, как Бог действует через волонтеров, которые рискуя своей жизнью помогали нуждающимся. Волонтеров, которые тратили колоссальные ресурсы, тратили физические силы и экономические. Мы видели, как Бог э, и сегодня укрепляет тех, кто потерял своих близких, кто потерял дома. И Бог дает нам силы жить дальше. Но из этого отрывка также ясно, что Бог действует уникальным образом в жизни своего народа, тех, кого Он наделил даром спасения. Написано, явите на деле плоды вашего спасения. Говорит апостол Павел. Спасение – это работа. Это работа, в которой участвует и Бог, и мы сами. Но что же подразумевает Библия, когда использует слово ⁇ Спасение ⁇ По сути, спасение ⁇ это такое образное выражение, означающее избавление, означающее освобождение из состояния беды и опасности в состояние безопасности. Израильский народ нуждался в спасении, нуждался в избавлении, когда он находился в рабстве в Египте. И Бог послал к ним Моисея, на которого возложил миссию вывести его народ из Египта. Так же и мы нуждаемся в спасении. Но от чего мы спасаемся? Согласно Писанию, то, от чего мы спасаемся, это наш грех. Именно наш грех отделил нас от Бога и поставил под его суд. Грех стал причиной разделения между нами и Богом. Грех является основой нашего бытия. Мы все в некотором смысле из-за греха идем на дно, и мы тонем. Нам срочно нужен кто-то, кто может кинуть нам спасательный круг, чтобы нас спасти. Наш грех он породил разрушение э, в нашей собственной жизни, посеял хаос. Многие наши поступки и отношения они искажены грехом. Именно от греха и его последствий мы должны быть спасены. Вспомните, когда ангел явился Иосифу во сне и сказал, что Мария девица родит тебе сына. Ангел сказал, она родит сына, и ты наречешь ему имя Иисус. Что значит? Это значит, что Господь спасает. Он спасает свой народ от грехов, спасет от греха. Грех – это, как, это разрушительная сила. Грех стремится уничтожить Божье доброе творение. Это энергия, которая действует в каждом из нас, которая заставляет нас пытаться занять место Бога, а также наносит огромный ущерб нашей жизни, разрушая это наносит огромный ущерб нашей жизни, разрушая Божьи благие цели в этом мире. Грех, он как вирус, заразителен и смертоносен. Он издевается над всем хорошим, благородным и прекрасным. Он разрывает творение на части, оскверняет его. И то же самое делает с нами. Он лишает нас человечности и порабощает нас. Августин, Святой Августин сказал: грех становится наказанием для самого греха. Что это значит? Представьте себе, что грех это как семя, которое мы сажаем в землю. Сначала мы можем не видеть последствий, но со временем это семя прорастает и приносит плоды, и эти плоды горькие. Например, человек, который постоянно лжет. Сначала он он может думать, что это как-то помогает ему избежать проблем. Но со временем ложь разрушает его отношения с другими людьми. Он теряет доверие и в итоге сам страдает от одиночества и изоляции. Или человек, который потакает своей зависимости, например, алкогольный, сначала может чувствовать временное облегчение на время забыть о проблемах, но со временем привычка, зависимость разрушают его здоровье, разрушают его семью, разрушают его работу. Он становится рабом своей зависимости. И таких примеров очень много в нашей жизни. Грех – это не просто абстрактное понятие. Грех – реальная сила, разрушающая жизнь человека и отношения с Богом. Последствия греха, они неизбежны подобно тому, как вот семя приносит плоды. Поэтому для преображения нашей жизни нам нужен Бог. Спасение ⁇ это не просто избавление от наказания, но и преображение нашей с вами жизни. Бог не только прощает нас, но и изменяет нас изнутри, давая нам силу бороться с грехом и жить в соответствии с Его волей. Поэтому для значительных перемен в нашей жизни, для истинного освобождения от греха и его разрушательных последствий, нам нужен Бог. Он единственный, кто может дать нам истинное спасение и преобразить нашу жизнь. Второе, что нам, что нам нужно понять, это то, что мы с вами призваны активно участвовать в своем духовном росте. Это не означает, что мы должны полагаться на свои силы. Но это означает, что мы должны сотрудничать с Богом, позволяя Ему действовать в нашей жизни, позволяя Ему действовать в нас. Как мы уже говорили с вами раньше, что каждый автор перевода старается максимально точно передать полноту текста, когда мы читаем. Поэтому некоторые переводы в Библии, они могут отличаться друг от друга, но лучший способ – это всегда обратиться к оригиналу. А оригинал написан на греческом языке. В переводе, который я сегодня прочитал, написано так. Со страхом и трепетом явите на деле плоды вашего спасения, потому что сам Бог совершает в вас работу. А в оригинальном тексте буквально написано так. Со страхом и трепетом совершайте свое спасение, потому что сам Бог совершает в вас работу. Выражение вот эта фраза "Совершайте свое спасение" в этом отрывке, оно часто вызывает вопросы. Важно понимать, что эта фраза не означает или э, это выражение, оно не означает, будто мы сами зарабатываем спасение. Спасение это дар Божий, полученный через веру в Иисуса Христа. Но этот дар требует и нашего активного участия в процессе духовного роста. Что это значит? Это значит, первое, во-первых, Бог действует, а мы отвечаем. Бог начинает работу спасения, а мы отвечаем на его действия. Это похоже на совместный такой, как танец, где Бог ведет, а мы следуем за ним. Бог через проповедь Евангелия Касается сердца человека, вызывая осознание греха и нужду в Спасителе. Человек, услышав это, отвечает своей верой, принимая Иисуса Христа как своего Господа и как Спасителя. Бог делает первый шаг, а человек отвечает верой. Человек переживает какие-то трудные времена, чувствует себя потерянным и одиноким. И в этот момент он обращается к Богу в молитве. И Бог, отвечая, дарует утешение, мир, дарует надежду. Бог проявляет свою любовь, а человек отвечает доверием. Вы читаете Библию, вы читаете э, Писание, и Бог открывает вам в нем свою волю, указывает на какие-то греховные привычки, которые нужно оставить. И человек, осознав это, принимает решение изменить свою жизнь. Следуя Божьему Слову, Бог направляет, а человек отвечает послушанием. Во-вторых, преобразованием характера. Бог преобразует наш характер, делая нас более похожими на Христа. Но мы должны позволить ему это делать. Мы должны позволить ему это делать, отказавшись от греховных привычек и развивая добродетель друг к другу, развивая любовь друг к другу. Однажды, когда мы с семьей жили еще в Макеевке до войны, мы посещали церковь, и у нас было очень много знакомых в церкви, очень много с кем мы общались. И была одна пара, муж и жена, с которыми мы познакомились в церкви. И они особенно запомнились э, тем, что брат, ее муж, это сестры, вот э, брат, он горячо свидетельствовал всегда о Боге и о его любви. Но я никогда не знал его прошлого. Я не знал, что было у него до того, как он пришел к Богу. И однажды во время уличной евангелизации, когда мы людям рассказывали о Христе, я встретил женщину, которая начал рассказывать об Иисусе. И ее реакция в процессе разговора оказалась неожиданно негативной для меня. Она выразилась так негативно и возмущенно. Она сказала, а, да, я знаю, есть один такой святой. Раньше он, говорит, вот купил и валялся под забором. А теперь учит меня святости. И из ее слов я понял, что это она говорила как раз именно об этом брате. И этот случай, он заставил меня задуматься. Люди могут на самом деле по-разному реагировать на перемены в жизни тех, кто встретился с Иисусом. Кто-то радуется преображению человека, видя в этом силу Божьей любви. Кто-то сомневается, считая перемены временными или неискренними. Кто-то, как эта женщина, испытывает обиду или недоверие, вспоминая прошлого человека. А брат, он просто вычеркнул эту привычку из своей жизни. В нашей жизни важно не мнение окружающих а важно мнение Бога. Бог видит сердце человека и знает его искренние мотивы. Бог радуется, когда человек искренне кается и готов менять свою жизнь. История этого брата свидетельство того, что Бог может преобразить даже самую разрушенную жизнь. Негативная реакция этой женщины, напоминание о том, что наше прошлое может и преследовать нас. Но Бог прощает и забывает грехи. Наша задача не судить других, а свидетельствовать о Божьей любви и преображающей Его силе. В-третьих, мы говорим о духовном росте, использовании даров. Бог дает нам духовные дары для служения Ему и служения другим. Мы должны использовать эти дары, чтобы созидать церковь и свидетельствовать о Христе. Как нам узнать? какие дары у нас есть, какие дары у вас есть. Библия говорит о различных духовных дарах. Первое послание Коринфянам, 12 глава, Римлянам, 12 глава, Ефесянам, 4 глава. Изучение этих отрывков, они помогут вам понять, какие дары существуют и как они проявляются. Например, в первом послании Коринфянам, в 12 главе перечислены такие дары, как слово мудрости, слово знания, вера, там, дары исцеления, дары чудотворения, пророчества, различные развлечения духов, различные языки, истолкование языков. В послании к религиям Павел пишет так, в 6, 12 главе он говорит так о дарах. «И так как у вас есть различные дары, которые мы получили по данной нам благодати, то...» Если у кого-то есть дар пророчества, пусть пророчествует в согласии с данной ему верой. Если это дар служить другим, пусть служит. Если это дар быть учителем, пусть учит. Если это дар ободрять, пусть ободряет. Если это дар помогать нуждающимся, пусть помогает щедро. Если это дар начальствования, пусть будет усерден. Если это дар милосердия, пусть проявляет его с весельем. Пусть ваша любовь будет искренней. Ненавидьте зло и держитесь добра. Это Павел пишет в первом послании к Коринфянам. Служение – это прекрасный способ обнаружить свои дары. Служа, служа Богу, служа людям, это как раз вот прекрасный способ, чтобы обнаружить свои дары. Поэтому, если вы не знаете какими дарами вас Бог научил, молитесь Богу, чтобы Он открыл вам, какие дары Он вам дал. Если вы не знаете, просите Бога показать вам, как вы можете использовать эти дары для служения другим. Подумайте, что вам нравится делать в служении Богу, что вам нравится делать, помогая и как помогать людям. В каких областях служения вы чувствуете себя наиболее вдохновленным и способным, где вы чувствуете, что можете приносить наибольшую пользу. Дары для служения Богу и другим людям, они не даются нам для личного возвышения. возвышения. Все дары, дары даны Церкви, все дары важны, и они необходимы для созидания Церкви, поэтому Бог дает... Их по Своему усмотрению, и мы должны быть благодарны за те дары, которые Он дал нам. Поэтому, согласно этому отрывку, речь идет не только об оправдании, то есть о правильном положении с Бог, перед Богом, которое приходит к нам по благодати, но и освещение, изменение нашего характера, чтобы стать более похожими на Христа, чтобы стать также полностью целиком и полностью что вернее, э, освещение, изменение нашего характера, э, чтобы стать похожими на Христа, на Христа, что также полностью является делом благодати. Изменение образа жизни, которое должно принести спасение, это такой же божий дар, как и его принятие нас. И если вы действительно принадлежите Христу, это значит, что Бог изменит вас. Это Его дар и это Его обещание. Если вы принадлежите Ему, Он действует, и вы будете изменяться. Третье, что нам нужно понять, это то, что наша надежда в Боге. Важно помнить, что сотрудничество с Богом, с Богом это... Неразрывное действие и неразовое действие это непрерывный процесс, требующий постоянного посвящения и доверия. В этих стихах Павел призывает нас, говоря со страхом и трепетом, совершайте свое спасение, потому что Бог производит в вас и хотение, и действия по своему благоволению. Наша надежда на Бога дает нам уверенность в том, что Он действует в нас, преобразуя наш характер и направляя нашу жизнь. Наша надежда дает нам силы жить, несмотря на обстоятельства вокруг нас. В трудные времена, когда все вокруг кажется неопределенным, когда все кажется мрачным, как раз надежда становится нашим якорем, нашей опорой. Но где мы находим эту надежду? Апостол Павел ясно говорит, наша надежда в Боге. Бог остается неизменным. Он наша скала, наша крепость, на которую мы можем положиться. Он силен совершить невозможное. Он может исцелять, он может восстанавливать, он может утешать, даровать нам мир, даровать нам радость. Он один кто любит нас безусловной любовью и всегда заботится о нас. Когда мы сталкиваемся с испытаниями, мы можем доверить только ему свои страхи и тревоги. Мы можем быть уверены, что он проведет нас через любые трудности. Мы можем ожидать, что Бог ответит на наши молитвы и благословит нас мы можем быть уверены, что Он исполнит свои обещания. Наша надежда, она не ограничивается личным спасением. Она призывает нас быть руками и быть ногами Христа в мире. Нести свет Его любви тем, кто облуждает еще во тьме. Когда мы сами испытали силу Божьей благодати, мы не можем молчать мы делимся своим свидетельством не потому, что мы совершенны, а потому что как раз мы знаем того, кто совершенен. Иисус не просто бросает нам спасательный круг. Иисус становится этим кругом. Он спускается в глубины нашей Он спускается в наши глубины. Он разделяет наши страдания и вытаскивает нас на берег. Иисус не ждет, пока мы соберем силы, чтобы ухватиться за Него. Иисус сам протягивает руку, когда мы уже почти утонули. Его любовь, она безусловна, Его милость безгранична. И сегодня мы имеем как раз такую возможность не просто вспоминать о спасении, которое Иисус нам предлагает, но и принять Его лично. Причастие это не просто символ это реальное прикосновение к Христу. Он говорит, вот стою у двери и стучу. Если кто услышит мой голос и отворит дверь, войду к нему и буду вечерить с ним, и он со мной. Это говорит Откровение, 3 глава, 20 стих. Поэтому давайте откроем наши сердца и примем Иисуса как, своего, как нашего Спасителя как примем его как нашего Спасителя в свою жизнь.